Сьогодні, 13.06 2014 року, було здійснено успішно спецоперацію до звільнення міста Маріуполя. Також, завдяки високій самовіддачі бійців та кваліфікованому командуванню, ми понесли мінімальних втрат. Зокрема, наші бійці були готовы к любой ситуации. Также у нас нет загиба. Сегодня Мариуполь показал, что в Украине нет границ. Рядом со мной стоят братья с Волыни, я сам с Харькова. Если ты настоящий патриот, ты должен быть базою, ты должен отдавать всего себя на благо своей нации и помогать защищать ее от вражеских оккупантов, которые хотят ее завоевать. Еще хотелось бы сказать отдельное спасибо всем тем, кто помогает нам материально, помогает в интернете, помогает нам морально. Это очень важно для нас, потому что... Как вы знаете, наше государство не готово спонсировать и не хочет помогать настоящим патриотам своей страны в борьбе против вражеского захватчика. Так что каждая ваша помощь не останется просто так где-то вытянута или кем-то забыта. Мы не выкидываем отчеты, какие-то чеки, фотографии. Наш отчет это наши действия. Сегодня Мариуполь показал, что мы реально боремся, что мы не просто стоим. Мы не сидим, мы не говорим как наши депутаты, мы действуем. И то, что сегодня было только несколько раненых у нас, и ни одного убитого, это показывает то, насколько мы готовы дальше продолжать воевать. Если ты готов, если ты настоящий националист, супай ряды, о слово, за свою Украину.